오늘 하루의 삶의 선택을 어떻게 할 것인가가 우리 남은 인생의 모든 것을 결정한다라고 말씀을 드렸고, Я вам говорила о том, что от нашего выбора зависит наша будущая жизнь. 그것을 내 생각, 내 감정, 내 의지를 내려놓고 성경 말씀이 내 생각을 지배하도록 내어드리는 것이다라고 말씀을 드렸는데, И я сказала о том, что независимо от человеческого знания, от человеческих чувств и от человеческой воли, все зависит от того, как Слово Божие меня поведет. 그러면 창조와 예수님이 오시고 От сотворения до пришествия Иисуса Христа, 예수님이 오시고 십자가에서 죽으시고 после того, как Он умер на кресте и когда Он придет во второй раз, 이 전체의 성경 역사를 통해서 через всю эту историю, 이 모든 것이 성경에 기록이 되어 있는데 우리가 이 все это, обо всем этом описано в Библии. 성경 말씀을 어떻게 읽을 것인가라는 문제가 있습니다. Поэтому очень важно, как мы читаем эту Библию, как мы ее понимаем. 가장 이론적인 성경 읽기는 자, 오늘 하루를 딱 봤을 때 성경 전체를 우리가 이해할 수 있다. 만약에 창세기부터 요한계시록까지 전체의 성경 말씀을 이해할 수 있는 게 가장 좋겠죠. 성경 말씀을 창세기부터 요한계시록까지 전체를 요약해서 딱 내 속에 들어오는 것이 가장 좋겠죠. Конечно, было бы хорошо, если бы мы все содержание Библии, от Бытия до книги Откровения, сократили, и в таком кратком варианте раз и сразу поняли. Было бы легко и хорошо. 그것이 가장 좋은데 현실적으로는 어려움이 있겠죠. 가능합니다. Но есть, это возможно, но есть некоторые трудности. 성경 전체를 보면은 요약하면은 십자가 예수 그리스도만이 남습니다. Если мы будем постоянно сокращать содержание Библии, то в конце останется крест и Христос. 그러나 그것이 십자가 예수 그리스도가 성경에 있는 가장 핵심입니다라고 말을 할 수 있지만 역으로 십자가 예수 그리스도가 성경 전체에 설명되어 있습니다. 어렵죠. То есть, если мы будем сокращать содержание Библии, то в конце мы увидим только крест и Христа. Но мы не можем сказать, что Библия говорит только об этом. 그래서 우리는 성경을 어떻게 읽는가? 성경 전체를 나누면은 성경을 뭐로 나눠 있죠? 구약과 신약으로 나눠져 있죠. Библия делится на два. Это отдела Ветхий и Новый Завет. 66권의 성경 책이 Состоит 구성되어 из 있죠. 66 книг из них. 그리고 한 책별로 장이 구성이 되어 있죠. Каждая книга состоит из глав. 이 한 장을 보면은 보통 3, 4개 단락으로 나눌 수 있습니다. И в каждой главе есть как бы абзацы. 그래서 성경 전체를 우리가 묵상하고 기도할 수도 있고 구약을 묵상할 수도 있고 신약할 수도 Когда 있고 мы размышляем над Библией, можно несколькими способами. Например, размышлять над полным содержанием. 이제 훈련이 되시면은 Второе, 책별로 размышлять только над Ветхим Заветом или только над Новым Заветом. Потом мы можем размышлять по каждой книге, да, из 66. 우리가 큐티라고 하는 것은 보통 한 장씩 매일 읽으면서 묵상을 하든지 아니면 한 장에 구분되어 있는 그 몇 개 단락을 단락별로 읽으면서 묵상하는 방법이 있습니다. Поэтому обычно под QT или под размышлением Слова Божьего берется какая-нибудь одна глава. Читается, размышляется. Либо в каждой главе есть абзацы, да, по теме. В каждой главе есть абзацы. Вот то, что мы читали, содержание одного какого-то события, это абзац один. 한 단락별로 성경을 읽고 묵상하는 게 큐티 책으로 큐티 잡지라고 하죠. И есть такие журналы специальные, которые вот поделены как раз вот на такие отрывки поглавно. 지금 여기서 같이 묵상을 하고 있는 그 본문이 생명의 삶에서 이 단락별로 나눈 걸 가지고 묵상하고 계시는 겁니다. Мы по утрам размышляем над словом, которое берем из журнала «Живая жизнь». 그래서 이것을 3, 4개 한 단락씩 매일 묵상을 하면은 한
6년에서 7년 걸리면은 성경 전체를 한번 읽을 수가 있는 И если 것입니다. мы будем размышлять по этому способу, например, в живой жизни, там берется какой-то отрывок, да, из главы, ну, подряд берутся главы, и не вся глава, а какой-то отрывок, например. И если будем делать QT, то всю Библию мы сможем за 6-7 лет где-то. 한 장씩 읽는다면 3년, 2년에서 3년 정도 걸립니다. Если мы будем размышлять по каждой главе, тогда это займет всю Библию, мы сможем пройти за 3 с лишним года. 책별로 묵상을 한다면 만약에 66일이면은 성경을 한번 묵상하게 Если 되겠죠. за каждый день мы будем читать целую книгу, какую, например, «Бытие», да, и размышлять на ней, то за 66 дней мы сможем закончить Библию. 여기까지는 우리 평신도들이 그리고 사역자들이 할 수 있는 방법이고 그 부분으로 올라갈수록은 집중해서 고도의 훈련과 기간이 필요하겠죠. Поэтому на начальных этапах важно вот так вот, абзацами или тематически, да, размышлять, или главами. То, что сверх, это уже те люди, которые долго размышляют, долго делают QT, они уже могут размышлять целыми книгами, или там, Ветхим Заветом, или Новым Заветом, более большим объемом. 그래서 우리의 시작을 이 성경을 장 속에 있는 한 단락씩 읽고 묵상하는 그런 방법을 훈련하도록 하겠습니다. Мы будем на нашем этапе изучать, как делать QT абзацами. 요한복음 4장을 아까 우리가 읽었죠. Мы сейчас 기억나세요? прочитали 4 처음 главу. 시작할 때 요한복음 4장 그 얘기가 어떤 얘기냐면 혹시 전도사님 다시 한번 빨리 읽어봐주세요. 전도사님 읽으시면서 잘 성경을 펴서 보시면서 전도사님 읽은 걸 들어보세요. Давайте сейчас я прочитаю снова то, что мы прочитали отдельно. И когда я буду читать, вы как бы мысленно, да, вспомните. По прошествии же 2 дней он вышел оттуда и пошел в Галилею. Ибо сам Иисус свидетельствовал, что пророк не имеет чести в своем Отечестве. Когда пришел он в Галилею, то галилеяне приняли его, видишь все, что он сделал в Иерусалиме в праздник, ибо и они ходили на праздник. Итак, Иисус опять пришел в Кану Галилейскую, где претворил воду в вино. В Капернауме был некоторый царедворец, у которого сын был болен. Он, услышав, что Иисус пришел из Иудеи в Галилею, пришел к нему и спросил его прийти и исцелить сына его, который был при смерти. Иисус сказал ему: «Вы не уверуете, если не увидите знамений и чудес». Царедворец говорит ему: «Господи, приди, пока не умер сын мой». Иисус говорит ему: «Пойди, сын твой здоров». Он поверил слову, которое сказал ему Иисус, и пошел. На дороге встретили его слуги и сказали: «Сын твой здоров». Он спросил у них, в котором часу стало ему легче. Ему сказали: «Вчера в 7 часу горячка оставила его». Из этого отец узнал, что это был тот час, в который Иисус сказал ему: «Сын твой здоров». И уверовал сам и весь дом его. Это второе чудо сотворил Иисус, возвратившись из Иудеи в Галилею. 아멘. 이제 이 본문이 요한복음 4장인데 보통 우리가 저 단락으로 나누면 4단락 정도 나옵니다. 4장이. То есть я уже говорил, что мы будем размышлять над абзацем этим. Если посмотреть всю 4 главу книги Иоанна, то можно увидеть, что вся 4 глава состоит примерно из таких 4 абзацев. 3-4 абзацев обычно главы состоят. 4장 같은 경우에는 세 단락으로 나눌 수도 있고 4단락으로 나눌 수 있는데 4 главу можно разделить на 3 или на 4 части. 지금 43장부터 54장까지는 우리가 읽었듯이 이런 얘기죠. 예수님께서 이렇게 가나에서 첫 번째 요한복음 2장에 가나에서 혼인잔치를 통해서 기적을 하시고 2번째 기적을 하신 날이에요. 이것이 왕의 신하의 아들을 고친 내용입니다. Из этого абзаца мы узнали, что Иисус вернулся в Кану Галилейскую, где он совершил первое чудо, где превратил из воды в вино. И снова, когда вернувшись, он сотворил второе чудо, исцелил сына царедворца. 이 본문은 생명의 삶에서 QT를 한 본문이었었는데 저는 2010년 1월 19일 화요일 날 이 본문으로 묵상했습니다. Я делал QT над этим отрывком в 2010 году, 19 января. 2010년 1월은 제가 두란노 서원에서
그 생명의 삶으로 큐티 강사로서 섬기고 있었습니다. В то время я еще работал в издательстве Турана, который выпускает вот этот журнал «Живая жизнь». 그날 인천에 있는 교회에 큐티 세미나가 있어서 저희 집에서 인천으로 가기 전에 아침에 큐티를 한 본문이 이 본문이었습니다. В тот день я должен был ехать проводить семинары Кьюти в одной из церквей в Инчоне. И перед тем, как ехать на лекцию, я делал Кьюти, размышлял над словом по этому тексту, по этому абзацу. 이 앞부분에 사마리아에서 예수님께서 사마리아 여인과 얘기를 말씀을 나누시고 이제 예수님께서 갈릴리 가나에 이르셨어요. Перед тем, как прийти во второй раз в Кану Галилейскую, мы знаем из Библии, что он встретился с женщиной-самаритянкой и разговаривал с ней. 왕의 신하가 있었는데 가버나움에서 아들이 병들어 죽게 됐습니다. Мы узнали, что был царедворец некий, у которого болел сын. 그 왕의 신하가 이제 아들의 병을 고칠 수가 없으니까 예수님이 기적을 행하셨던 얘기를 듣고 찾아왔어요. И царедворец, узнав, что пришел Иисус сюда, в Канну, да, так как он уже потерял надежду, что сына можно вылечить естественным образом, он пришел, чтобы встретиться с Иисусом, попросить о чуде. 그 왕의 신하가 찾아와서 우리 아들이 죽게 됐으니 예수님 고쳐주십시오 요청했어요. И он попросил Иисуса: сын наш умирает, помоги. 예수님께서 이렇게 말씀하십니다. 가라, 내 아들이 살아 있다 하셨습니다. Иисус ответил: иди, твой сын здоров. 이 말을 믿고 그 왕의 신하가 그냥 갔어요. 예수님께서 한 말씀 살았다는 말씀을 하시니까 죽게 됐던 아들이 살았다 말씀하시니까 믿음이 확 들어왔어요. 그래서 떠나서 집으로 갔어요. Царедворец, услышав просто эти слова, он уверовал и тут же вернулся домой, веруя в то, что сын его здоров. 이제 그 왕의 신하가 가버나움 집으로 가는데 그 가버나움에서 왕의 신하들이 올라오다가 중간에서 만났어요. И вот он, когда шел к себе, возвращался к себе домой, в Капернаум, он встретил своих слуг, которые шли навстречу ему. И они сказали ему, что сын его выздоровел. 그 하인이 주인에게 얘기합니다. 우리 주인님 아들이 나았습니다. 이렇게 얘기하셨어요. Слуга сказал: твой сын выздоровел. 그때 왕의 신하가 그때가 언제였냐 물어봤더니 어제 몇 시였는데 그때가 예수님께서 자기한테 말씀하신 그때에 그 아들이 낳았다는 것을 알게 됐어요. Царедворец тогда спросил, в каком часу это произошло. И он узнал, что это произошло как раз в тот момент, когда Иисус сказал: сын твой здоров. 그러니 죽게 되었던 아들이 예수님의 한 말씀 한 번을 듣고 나서 믿음이 생겼는데 이 믿음을 듣고 나서 그 집이 온 집안이 다 믿었더라. 그것이 오늘 본문 말씀이었어요. И в Библии написано, что из-за этого события царедворец уверовал в Иисуса Христа и спасся весь его дом. 이 본문을 나가서 묵상했을 때 제 마음속에 오는 감동이 이런 감동이 있었어요. 하나님, 저도 삶에서 많은 문제들이 있습니다. 이런 문제도 있고 저런 문제도 있고 너무나 많은 문제가 있는데 Когда я размышляла над этим словом, я сказала Богу следующее: Бог, когда я живу в моей жизни, очень много разных проблем приходит. 그런 문제들을 올려드리면서 하나님 저에게도 한 말씀만 주십시오. 그러면은 제 문제가 해결될 것을 믿습니다. 해결되었다 말씀하여 주십시오. 간절히 기도했어요. И я просил Бога, чтобы всякий раз, когда в мою жизнь приходили какие-то проблемы или такие ситуации, чтобы Бог говорил мне. 근데 아무런 반응이 없었어요. Но вы знаете, Бог молчал. 자, 저희 집에서 인천까지 세미나 약속 시간에서 가야 되면은 이것이 출발해야 되는 시간이 다가오는데 음성이 들리지가 않았어요. 하나님, 저에게도 말씀해 주십시오라고 간절히 기도했는데 말씀이 없었어요. И я молился, чтобы Бог тоже сказал ему что-нибудь. Ему нужно было ехать, отправляться в Инчон, а Бог молчал. 시간이 흘렀어요. 그러나 말씀이 없었어요. И время проходит, Бог молчит. 그래서 출발해야 되지만은 계속 미루면서 기도를 했는데 И вот мне уже нужно выходить из дома, а я все молился, чтобы получить от Бога. 그때 제 마음속으로 하나님의 음성이 깨달아졌어요. И тогда я получил разумение
이 말씀을 통해서 내 문제가 해결되었다라고 말씀하시지는 않으셨지만은 저한테 말씀하시기를 너는 왜 큐티를 하느냐 이렇게 말씀하셨어요. Ко мне, знаете, какое пришло уразумение? Конечно, вот именно через вот этот отрывок, через этот абзац не решились мои проблемы. Но передо мной стал вопрос, почему ты делаешь QT? 왜 큐티를 하느냐? 나는 내 문제를 해결해달라고 하나님께 기도했는데 하나님께서는 너는 큐티를 왜 하느냐라고 말씀하셨어요. Я делал QT, чтобы Бог разрешил мою проблему, а мне Бог говорит, почему ты делаешь QT? Зачем? 그때 제가 스스로에게 그 대답을 질문을 했어요. 내가 큐티를 왜 하나? 내가 큐티하는 교회의 성도니까 큐티를 하는가? 아니었어요. 내가 큐티 사역자니까 큐티를 하나? 아니었어요. 내가 큐티 강사니까 큐티를 하는가? 많은 질문을 떠올랐는데 거기에 대한 대답을 하나도 할 수 없었어요. Я начал тогда сам себе задавать вопрос, зачем я делаю QT? То есть я же не прихожанин этой инчонской церкви, да, где мне сейчас нужно преподавать. Значит, не для этого делаю. Я делаю QT не потому, что у меня в служении делать QT. Я делаю это QT, потому что я должен читать лекции. И вот такие вот многие вопросы ко мне приходили, но на все было вопросы нет, ответ нет. 그래서 계속 그렇게 대답을 못했는데 하나님께서 말씀하시니까 대답을 드려야 되는데 대답을 못했을 때 제가 이런 대답을 드렸어요. И так как Бог уже мне задал вопрос, мне нужно на него ответить, а у меня нет ответа. И тогда я задал вопрос следующее. 하나님, 저는 큐티를 살기 위해서 합니다. Я ответил Богу, Господь, я делаю QT для того, чтобы жить. 내가 큐티를 하는 이유는 인간으로서 살기 위해서 그리스도인으로 살기 위해서 큐티를 합니다. 큐티를 하지 않으면 살아갈 수 없기 때문에 합니다. Я делаю QT, потому что я христианин, потому что я человек, и для того, чтобы жить, я делаю QT. Без него я не смогу прожить. 이제 그날의 큐티가 끝났어요. 1월 10일의 큐티가 이제 그 요한복음 4장의 1월 19일 화요일 날 요한복음 4장 43절 이하 말씀을 묵상해서 하나님께서 저에게 큐티를 왜 하느냐? 큐티는 제가 살기 위해서 합니다. 이것이 오늘의 묵상이었어요. То есть в тот день, как я вам сказал, в 2010 году, 19 января, я размышлял именно над этим отрывком, и Бог мне задал такой вопрос: зачем ты делаешь QT? 그래서 이제 인천으로 출발하려고 일어나려고 하는데 다시 말씀을 주셨어요. И когда я уже выехала из дома, чтобы в Инчон отправиться, Бог ему проговорил: 내가 큐티를 해서 살아난 것이 무엇이 있더냐? 큐티를 해서 살아난 것이 무엇이 있더냐? Бог ему сказал: вот ты делаешь QT, и что из этого в твоей жизни? 그 말씀을 듣고 저는 너무나 놀랐습니다. 그러나 Услышав это, я очень сильно удивился. 내가 큐티를 해서 죽을 것 같은 상황 속에서 큐티를 해서 살아난 것이 무엇이 있었던가? 그것을 찾아보기 시작했어요. Я начал вспоминать, что же было в моей жизни такое. Например, я был как бы на грани смерти, и именно в тот момент, когда я делал QT, что же происходило? 생명의 삶에서 그날 매일 일자말로 이렇게 큐티하고 기록한 그런 내용들이 있습니다. У меня есть все мои записи, когда я делал, так как это же журнал «Живая жизнь», когда я делал QT, я всегда делал записи. 기록을 하는 거죠. 그래서 그 날짜를 찾아보기 시작했어요. 그래서 1월 12일 날 이런 요한복음 3장 말씀을 묵상했는데 그때 상황이 이랬는데 이렇게 살아났습니다. 1월 2일 날 이렇게 살아났습니다. 2010년 1월 1일, 2009년 12월 23일, 12월 13일, 11월 12일 이런 식으로 그 기록이 있으니까 그걸 다 찾아봤어요. 그래서 일자와 묵상 본문과 이렇게 그날 했던 묵상의 그 핵심 주제들을 찾아봤을 때 저는 은혜 가운데 들어갔어요. И когда я стал вспоминать, как же QT влияло на мою жизнь, я стал рассматривать свои все записи. Каждый день я всегда делала записи, что мне Бог проговаривал, как от этого менялась моя жизнь. И
я стал читать темы QT, да, абзацы, вернее, и то, что я сам записал, и тут на меня благодать не зашла. 9월 16일까지, 그러니까 2010년 1월 19일에서 그날 묵상 큐티를 했는데 2009년 9월 16일까지 이렇게 묵상한 것을 찾아냈을 때 8개를 찾았어요. И таким образом он нашел 8 таких событий, которые благодаря QT как-то пришли ему на ум, вплоть до 2000, то, что он записывал в 2009 году. И до 19 января 2010 года, в течение, получается, 4 месяцев, у него было 8 раз таких событий, как бы смертельных, опасных событий в его жизни, благодаря слову, благодаря QT, где он одержал победу. 9월 16일까지 적었을 때 다시 말씀하셨어요. 됐다, 그만하라, 오늘 그것을 가서 전하라. И Бог ему сказал: хватит, вот то, что ты нашел, начиная с сентября по январь, вот этих вот событий достаточно, чтобы ты сегодня шел в Инчон и говорил о них. 제가 2시간 강의하기 위해서는 적어도 A4지 몇 장의 강의량이 원고가 있습니다. Обычно, когда я читаю лекцию протяженностью 2 часа, обычно я делаю запись на несколько листов формата А4. 그런데 그것을 갖다가 내려놓고 이날 큐티에서 주신 말씀은 너가 6개월 동안 큐티를 해서 살았던 것들을 가서 증거하라는 말씀으로 저는 받았습니다. И в тот момент мне нужно было говорить лекцию, вернее, читать лекцию по тем событиям из жизни, в которых QT помогло мне выбраться из них. 그래서 그날 그것을 이렇게 메모한 걸 가지고 주머니에 넣고 강의하는 집에다 놓고 그냥 갔어요. 그래서 큐티 강의를 했을 때 그날은 이렇게 큐티가 이런 겁니다. 이런 강의를 최소화하고 이렇게 저의 삶에서 큐티하면서 살았던 삶으로서의 큐티를 증거했어요. И в тот день я не взял с собой вот эти приготовленные лекции на формата А4, несколько листов, а взял с собой, просто записал я, какие события были в моей жизни, как изменилась моя жизнь благодаря QT. Положил в карман и поехал в Инчон. 그 이전까지 80-90%가 이론 강의였고 10% 정도가 사례를 얘기 드렸었어요. До этого я 80-90% в основном просто преподавал, как делать. И только 10% было из моего личного опыта, что происходило в моей жизни. 그러나 그날부터 제 삶에서 큐티를 해서 제가 받았던 은혜가 80-90%를 나눴고 10% 20%가 이론 강의가 됐습니다. После этого стало наоборот. 80-90% я говорила о себе, о своем личном опыте под влиянием QT, а 10% я преподавал, как это делать, технику. 이날 하나님께서 저에게 주신 말씀이 큐티란 무엇인가? 큐티는 В тот день мне Бог задал вопрос, что такое QT? 큐티는 삶이다라는 말씀을 주신 것이에요. И я получила ответ. QT – это жизнь. 큐티는 삶인데 오늘의 삶이에요. И это жизнь сегодня. 저에게 하나님께서 깨달음을 주셨는데 여기서 큐티를 나는 잘 모르겠다 하시는 분 손 한번 들어보세요. Поднимите руку те, которые не знают, что такое QT вообще, или размышление. 네. 다른 분 다 큐티를 아세요? 잘하고 계세요? 네. 그런데 알았어요. 큐티를 할 줄을 아는데 참 어렵더라 하시는 분. Есть люди, которые знают, что такое QT, но тяжело. 네, 감사합니다. 근데 야 큐티가 뭐라고 생각하셨어요? 본인이 생각하는 거 한두 분만 얘기해 보세요. Выскажитесь, что вы думали, что такое QT? 큐티가 뭐라고 생각하셨나요? Что вы думали? общение. 오, QT. 여기는 교제라고 생각했고요. 큐티 교제, 사귐, 교제, 나눔. 예, 나눔. 원래. Как сказать? У меня, ну как, почитаю, размышляю и что-то для себя
на этот период жизни какое-то вот как наставление, что ли, сказать, или как? 말씀을 읽고 Обличение, может быть. 묵상하고 말씀 읽고 묵상하고 그 다음에 이제 그 현재 상황에서 가르침이든지 뭐 책망이든지 네, 네, 감사합니다. 다들 됐어요? 그리고 우리 형제님은 왜 큐티가 어렵다고 생각하셨어요? 여기는 아예 모른다고 했어요. 왜 전혀 모른다? 네. 아, 여기는 어렵다고 했어요. 뭐가 어려웠어요? Что для тебя сложно было, Валера? Не знаю. 어려운 걸 모르겠어요. 모르네. 네, 뭐가 어려웠어요? 좋습니다. 근데 제가 이날 그 요한복음 4장 큐티를 하면서 Абзацем, который мы сегодня прочитали, Бог мне задал вопрос, что такое Правильно. QT, что такое для тебя QT, зачем ты это делаешь? И в тот момент из этого абзаца я понял, что для меня QT это жизнь. 큐티의 이론적인 정의는 매일 하루의 첫 시간을 성경 말씀을 읽고 깨우침을 주신 대로 그 가르침을 삶에 적용해서 삶의 성품과 인격의 성숙을 이루어가는 과정이다라는 이런 식의 정의가 있습니다. Есть определение QT, общепризнанное и распространенное, что QT это когда мы посвящаем первые часы своего дня, нового дня Богу, вернее, Божьему Слову, когда извлекаем оттуда уроки и как бы для себя правила, да, применяем в своей жизни, и тем самым, применяя их в своей жизни, мы становимся матерыми, взрослыми христианами. 그러나 그런 그 성경을 읽고 깨달음을 얻고 삶에 적용하는 것이다라고 하면은 그것은 사람이 할 수도 있고 못할 수도 있고 어려울 수도 있고 쉬울 수도 있는 거죠. Но вы знаете, для разных людей по-разному. Для кого-то QT делать, то есть читать Библию, уразумевать и принимать то, что получил, вот это уразумение, применять в жизни, бывает легко, а для кого-то тяжело. 그러나 오늘 하루의 삶이다라는 것은 오늘 하루 삶을 못 사는 사람 있습니까? Сегодня я говорила о том, что QT это есть сегодняшняя жизнь, жизнь сегодня. Тогда получается, что есть люди, которые не живут сегодня, что ли? 삶을 안 사는 사람, 못 사는 사람 있어요? То есть есть люди, которые не живут? 손 한번 들어보세요. Поднимите руку. Которые не живут? Не живут? Да, мертвые. По-моему. 삶은 다 살 수가 있는 거죠. Все же живут, все же дышат. 그렇죠. 여기 있는 이상 우리는 다 삶을 살아가고 있는 것이에요. Мы 큐티는 오늘의 삶이에요. 그러면 오늘을 다 살고 있어요. 그러면 큐티를 못하는 사람이 있을 수 있나요? Мы говорим, что QT это жизнь, и это жизнь сегодня. Тогда получается, что есть люди, которые не делают QT, они, значит, не живут. 자, 큐티 다 할 수 있으십니까? Все делают QT, все ли могут делать QT? Да. 대답. Отвечайте. 다 할 수 있죠? 네? Они делают. 못하겠어요? 네. 네, 좋습니다. 자, 그러면 오늘의 하루의 삶을 살아가는데 그것을 갖다가 누구나 이렇게 살아갈 수 있다는 것을 지금부터 증명을 해보겠습니다. Но я хочу вам показать, что каждый сможет жить, делая QT. То есть сейчас не все это делают, ну, от того, что тяжело, нелегко. Я вам сейчас покажу, что всем это возможно. 자, 이렇게 보면 되겠죠. 이렇게 뒤에 건 생각하지 마시고 지금 현재 것만 한번 생각해 보세요. Вы не думайте о прошлом или то, что было у вас вчера. Вы думайте сейчас о настоящем. 큐티가 오늘 하루의 삶이라고 하면은 우리는 매일 밥을 먹죠. Так как мы говорим, что QT это жизнь сегодня, 식사를 мы каждый 하시고 день же кушаем, да? 그러면은 삶이라는 것은 식사를 하는 것이 삶인데 또 우리는 매일 잠을 자죠. 식사를 하고 잠을 자는 것이 오늘 하루의 삶이라면은 큐티가 오늘 하루의 삶이라면은
내가 잠을 자고 식사를 하면은 그것이 큐티라고 생각을 한다면은 큐티를 못하는 것이 있을 수가 있습니까? 없습니까? 그런 관점에서 한번 생각해 보세요. А сейчас подумайте о том, что вот, смотрите, мы когда живем, мы кушаем, мы также спим. И можно тогда сказать, что это жизнь. Да, Да? Это и есть жизнь. А еще мы говорим, что QT это и есть жизнь. То есть получается QT это кушать и спать, да? 자, 잠을 자는 것이 삶이면, 식사를 하는 것이 삶이면 우리는 그거 못하는 사람이 있습니까? 다 할 수 있죠. То есть, если, 할 수 있죠. то 할 수 есть, 있죠. если, 그것이 큐티라면은 만약에 그것이 큐티라는 거면 증명이 된다면 큐티 못하는 사람이 있을 수 있어요, 없어요? то, 없어요. 없죠. то есть, смотрите, Да, если и- мы говорим, что спать это жизнь, кушать это жизнь и QT это жизнь, и точно так же, как люди не могут жить без спания, без еды, то точно так же люди не могут жить без QT. Другими словами, вывод, что нет человека, который не может делать QT. 자, Все могут. 큐티 오늘 삶인데 식사하는 것이 오늘 하루의 삶이죠. 잠자는 것이 오늘 하루의 삶이죠. Еда, 그리고 сон, 세수하는 것이 삶이죠. умывание. 물건 먹는 것이 삶이죠. 이것이 삶이라는 거 동의하십니까? Или хождение в туалет, это же и есть жизнь. Да. 네. 그러면은 이것이 삶인데 제가 증명할 수 있는 것은 이것이 큐티라는 것을 증명하고 이해할 수 있으면 되는 거죠. И другими словами, можно также принимать, что вот это и есть тоже QT. Да. 네. 삶이 큐티라는 것을 증명하는 것은 강사인 저에게 책임이 있습니다. То есть, так как я преподаю QT, я могу вам доказать, что QT есть жизнь. 그리고 이 큐티를 해야 되는 이유가 오늘 하루의 삶인데 아까 그 전 시간에 얘기했지만 파도처럼 끊임없이 몰려오는 그러한 인생의 여정에서 사건과 사고들 어려운 점들을 어떻게 극복해내느냐 말씀으로 그것을 극복하는 것이 유일한 길이라는 것을 제가 말씀드렸는데 그것을 하기 위해서는 큐티는 반드시 필요한 것이다라는 거죠. Я вам говорила уже в первой части, что в нашей жизни очень часто приходят такие события и ситуации, которых мы не желаем, не ждем и не предвидим. Они на нас набрасываются как волны. И единственный выхода из таких ситуаций это Божье Слово, Божье водительство. И инструментом для этого является QT. Во всяком случае, в Корее так считают, что помощью в этом, для того, чтобы побеждать, да, в жизни, является QT. 우리가 앞으로 5주 동안 같이 하는 시간 속에서 제가 이것을 증명할 것입니다. 큐티는 삶이다라는 거. В течение 5 лекций я вам докажу, что QT есть жизнь. 그리고 이 제가 증명한 것을 여러분들이 동의를 하신다면은 이제 우리 그리스도인으로서 삶을 살아가고 기독교인으로서 삶을 살아가는데 큐티하면서 하나님이 주시는 축복과 은혜와 강건한 삶을 살아가는데 초청하는 것이죠. Если вы соглашаетесь с моим этим выражением, то вы потом поймете, что насколько какое это благословение и какова же это благодать, будучи христианином, жить и иметь в своей жизни QT. 자, 제가 이거를 증명하는데 부탁이 하나 있습니다. Но у меня есть одна просьба к вам. 그럴 분은 없지만 만약에 부정적인 생각이 있으셔서 나는 큐티가 삶이라는 것을 인정 안 한다 하고 나서 용변을 안 보시는 일이 없기를 바랍니다. У меня к вам большая просьба, чтобы не было у вас таких, которые сказали, я так не Почему? считаю, что QT это жизнь. 세수를 안 하고 잠을 안 자고 식사를 안 하는 그런 일은 일어나지 않을 것을 믿습니다. И я верю, что каждый из вас считает, что еда, сон, там, умывание, 이것을 хождение в туалет это жизнь. 이것을 할 수 있는 분들은 여태까지 제 모든 삶의 경험을 통해서 반드시 이거를 할 수가 있으신 거예요. Поэтому те люди, которые могут кушать, спать, ходить в туалет, умываться, значит, они все смогут делать и QT. 단 한 가지 결정만 하시면 돼요. Только одно требуется. 나는 큐티를 통해서 하나님을 알고 싶다. Только нам всем требуется одно. Это 큐티를 통해서 принять такое решение. Я хочу познавать волю 하나님의 Божью 음성을 через 듣고 싶다. QT. Я хочу через QT слышать голос Божий. Нам 큐티를 просто нужно 통해서 принять это решение волевое.
하나님이 창조하신 창조의 목적을 알고 싶다. Я хочу через QT, через Слово Божие узнать, в чем же заключается цель сотворения мира Бога. 큐티를 통해서 내 마음이 더러운 부정물, 흙탕물이 아니라 맑고 향기로운 생수로 채우고 싶다. 이 결정만 하시면 되는 것입니다. И вам просто нужно принять решение, что я хочу, что то, что находится во мне грязное и плохое, чтобы это все очистилось, вышло. 우리가 지금부터 5주 동안에 그 여행을 떠날 것인데 증명하는 여행을 떠날 것입니다. С сегодняшнего дня мы начнем путешествие в этот мир, доказательство, что в QT есть жизнь. 그리고 5주 뒤에 우리가 큐티가 삶인가 라는 질문을 우리끼리 한번 평가해 봅시다. И после 5 недель мы опять друг другу зададим вопрос, что такое QT. 그리고 나서 우리가 큐티를 할 것인가 안 할 것인가 결정합시다. И тогда мы давайте примем решение, будем делать QT или нет. 동의하십니까? Согласны? 아멘. Аминь. 동의되셨나요? 네. 동의. 동의? 동의. 아멘. 네. 우리 박수 한번. Давайте поаплодируем. 삶을 살아가는가? 그러니까 인생이 조심하셔야 될 것이 하나님이 놀라운 은혜를 주셨어요. 축복을 주셨어요. Мы говорим, что QT это жизнь, но 이때 очень 조심하셔야 важно, 돼요. как же мы живем, да? Как нужно проживать эту жизнь. 성경 전체 역사상에서 하나님이 복 주셨는데 교만 떨고 불순종하고 이렇게 이 사랑이 식어가지고 그 망한 사례가 있어요. В Библии очень много людей, неудачников, которые из-за невежества или из-за гордыни пали. 또 한 가지 조심할 거는 더 큰 조심을 해야 되는데 삶을 살아가다가 파도처럼 다가오는 그 문제 상황 속에서 좌절하거나 절망하거나 낭망하는 것은 바로 내 생각, 내 감정, 내 의지가 어둠의 세력에 지배당했다는 거죠. И второе, нужно помнить, что в нашей жизни часто бывают такие ситуации, в результате которых у нас появляются разочарование, отчаяние. 그런 상황이 온다면은 큐티를 통해서 말씀을 통해서 하나님이 이 어려울 때 어떻게 하라고 하는가 하나님이 주시는 공급되신 힘을 받아야 됩니다. В таких ситуациях мы можем, вернее, получать силу для их преодоления через Слово Божье, через QT. 잘 되고 축복받았을 때 말씀을 통해서 겸손한 삶을 살아야 됩니다. Вы знаете, получив благословение, получив благодать, мы должны быть скромными. 그날 1월 19일 날 화요일 날 제가 요한복음 4장 묵상 4장 43절 이하를 묵상했을 때 기록을 8개 했다고 그랬죠. 근데 그 중에 1월 1일 날 기록한 것이 이런 큐티를 했었습니다. Я говорил, что в тот день, 19 января, мне довелось припомнить, что же было в моей жизни в последнее время, что изменило бы те ситуации, которые приходили в мою жизнь. 2010년 1월 1일 큐티했던 본문이 이사야서 60장 1절에서 4절, 61장 1절에서 3절, 7절 말씀을 묵상했습니다. 1 января 2010 года я размышлял над книгой Исаия, 60 глава, с 1 по 이 중에 제가 깊이 묵상했던 말씀이 3 стих и 4 стиха из 61 главы. В итоге 7 стихов из 이사야서 Исаия. 61장 1절에서 3절 말씀입니다. В тот день я размышлял над 61 главой, с 1 по 3 стих. 한번 한 분이 큰 소리로 읽어주시겠습니다. Сейчас я прочитаю на русском. 61 глава Исаия, с 1 по 3. Дух Господа Бога на мне, ибо Господь помазал меня благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение и узникам открытие темницы, проповедовать лето Господне благоприятное и день чтения Бога нашего, утешить всех сетующих.
Возвестить сетующим на Сионе, что и вместо пепла дастся украшение, вместо плача ели и радости, вместо унылого духа славная одежда. И назовут их сильными правдою, насаждением Господа во славу Его. 730 страница. Вперед чуть-чуть. 이날 730. 2010년 1월 1일 날 그 이사야서 61장을 딱 С 1 по 펼쳤는데 3 стих. Я открыл в тот день эти стихи. 저는 그날 신년 새해나 말씀을 깊이 묵상하고 1월 3일 날 큐티 강의를 할 수 있는 준비를 해야 했습니다. 1 января это же первый день Нового года, и для меня именно тот день размышления был очень важным. 이사야서 Как 61, начало Нового года. 이사야서 61장을 묵상 그 본문을 갔을 때 저는 아무것도 할 수 없었고 하염없이 울고만 있었습니다. Вы знаете, в тот день благодать не зашла на него, и я ничего не мог делать. Я только в тот день только плакал. 그 본문이 그 2001년도 10월 2002년 2월 달에 묵상했던 본문입니다. 2002년 2월에 По этому же абзацу я размышлял в 2002 году, в феврале. 그 당시 저는 아버지 학교에서 큐티 사역팀장으로 사역을 하고 있었습니다. Я тогда служил в школе отца. 강의는 하지 않았고 이렇게 그 통신도 Служил по... У меня служение было по QT. 이 세미나를 진행하고 계획하고 그런 일들을 했습니다. Я проводил эти семинары и планировал эти семинары. 아버지 학교 리더들은 60여 명 선발해서 8주 동안에 이 큐티 훈련 세미나를 했던 그 책임자였습니다. Я был ответственным, потому что в этой школе отца было тоже много лидеров, которые отвечали за эту школу. 2001년 12월 달에 그 8주간의 훈련 세미나를 하고 나서 저는 과로로 쓰러졌습니다. 과로, 뇌출혈로 쓰러졌습니다. И в 2002 году, в декабре месяце, после 8-недельного семинара, у меня был инсульт. 12월 3일 날 겨울 날씨에 이렇게 그 사역이 너무 바쁜 가운데 과로하고 몇 달 동안 잠을 못 자고 과로하고 출근한 첫날에 그 월요일 날 오후 4시에 그 뇌출혈로 쓰러졌습니다. Это произошло потому, что в подготовке к этому семинару 8-недельному я несколько месяцев очень усиленно готовился к этому. 은혜 가운데 그 의식을 잃었고 을지로사가에서 의식을 잃었고 서울대병원 응급실로 의식을 잃은 채 실려갔습니다. Я потерял сознание, меня в таком состоянии отвезли в клинику от Сеульского государственного университета. 그 의식을 잃었을 때 제 마음속에서 저는 정말 하나님의 사역이라고 믿는 그 부분을 최선을 다해서 했는데 제가 그런 일을 당했다는 것이 믿기지가 않았습니다. На самом деле, как бы мне не верилось, как я же делаю Божью работу, почему со мной такое произошло, никак не укладывалось в моей голове. 그때 기도했습니다. 하나님, 제가 왜 쓰러져야 됩니까? Почему я упал в обморок? 대답하지 않으셨습니다. 말씀이 없으셨어요. У Бога не было ответа для меня. 다시 기도했어요. Я снова 말씀하지 молился. 않으시지만 언젠가는 말씀하실 것을 기대합니다. Я сказал, хоть ты, Бог, сейчас молчишь, но я верю, что ты когда-нибудь откроешь мне. 그러고 나서 이제 내가 죽을 수도 있겠구나, 다시 몸이 마비가 돼서 반신불수돼서 못 일어날 수 있겠다는 생각이 들었을 때 И так как в результате инсульта у него же парализовало тело, и он понял, что он вообще может, я вообще могу не встать. 제 마음속에 떠오르는 생각은 6학년 아들과 4학년 딸 그리고 결혼한 지 10여 년 동안 전업주부로 살았던 아내와 이 남겨진 가족들이 어떻게 살아갈 수 있을까만이 걱정이 됐습니다. Вы знаете, в тот момент я стал переживать только о своей семье, о жене и о сыне шестикласснике и дочери четвероклассницы. 그래서 Как же они будут жить? 이제 내가 죽거나 못 일어나면은 우리 아이들 교육과 우리 가정의 생활은 하나님께서 맡아주시옵소서 간절히 기도하면서 의식을 잃었습니다. И я стал просить Бога, чтобы
после моей смерти Бог взял ответственность за моих детей. 형제들과 교우들의 기도 속에서 서울대병원 응급실에서 의식을 찾았습니다. И я потерял сознание. Потом в больнице меня как бы привели в чувство. 은혜로 응급처치가 빨리 들어와서 이제 지혈이 되었고 피가 뇌출혈이 멈춰졌고 이제 수술을 안 하고 자연 치료를 할 수가 있는 정도에서 출혈이 멈췄습니다. И по благодати Божьей получилось так, что мне из этого состояния было возможно выйти без операции. 제가 들었던 얘기는 30cc가 뇌출혈이 일어나면 수술을 해야 되는데 저는 25cc에서 멈췄기 때문에 수술 안 하고 자연 치유할 수가 있다. 25, 25, 25, 30 Сиси мои. cc. Сиси мои. 뭐라고 할까? 이렇게 부피 측정하는 거. 그게 피. 미리리터. 그러니까 물량이 30cc면 요 정도인데 25cc는 요 정도다. 그거지. 아니 그러니까 그 CC 양이 무슨 양이에요? 피, 몰 아니면 무슨? 그냥 액체 측정량이에요. 액체 측정. 어디 뇌 안에? 뇌 안에. 이게 흘러서 고였다는 거죠. 출혈이 있었다는 거. Как бы 그러니까 инсульт же происходит даже застой же, да, крови. Да. Вот. Где-то 요만큼 보면은 накапливается. 수술을 해서 뽑아내야 되는데 Если там бы скопилось бы 30, допустим, миллиметров крови, то, ну или там мозговой жидкости, то делают операцию. У него же было только 25. 요만큼 흘러가지고 자연 치유 이렇게 자연 회생 능력이 있어서 치유가 Поэтому обошлось без операции. 그래서 그러나 이제 이 뇌출혈이 있었기 때문에 반신마비는 왔어요. Поэтому было только частичный паралич, односторонний. 그래서 3개월 휴직을 했고 이제 휴직할 수 있는 날짜가 3월 2일 날 출근을 해야 되는데 2월 하순에 제 마음속에 두려움이 있었어요. 이제 다시 회사 업무에 복귀했을 때 그 과중한 일과 스트레스를 감당할 수 있을까? 출혈이 한 번 일어났다가 두 번째 일어나면 치명적이다, 죽을 수도 있다, 영원히 못 일어날 수 있다는 경고를 받고 있었는데 저는 출근을 해야 됐어요. Через 3 месяца мне нужно было возвращаться на работу, и у меня появились сомнения, что так как было тяжело там работать, очень напряженная работа, поэтому стоит ли возвращаться, почему? Потому что если один раз был инсульт, то недалеко до второго, и таким образом можно вообще умереть. И поэтому, несмотря на то, что были сомнения, возвращаться или нет, я вернулся. 그래서 이제 2월 하순에 출근을 해야 됐는데 정말 자신이 없었어요. 상황 아버지로서 가장으로서 출근해서 일을 해야 됐는데 Надо было работать, но так как я отец, я сомневался, надо мне или нет, потому что у меня ответственность за всю семью. 죽을 것 같은 두려움이 몰려왔어요. У меня был такой страх подобно смерти. 자신이 없었어요. У меня не было уверенности. 그러나 출근은 해야 됐고 시간은 흐르고 있었어요. Но мне нужно было идти на работу. 당시 건강 상태는 평상시 같은 경우에는 10분 정도는 걸어갈 수 있는 거리를 1시간 이상 걸어야 됐어요. И если бы я был бы полностью здоровым, я эту дорогу до работы мог преодолеть за 10 минут. Но так как я еще был слаб здоровьем, мне пришлось идти час. 회복은 됐지만 정상이 아닌 상황에서 출근을 해야 됐는데 그때 두려운 마음 가운데 묵상했던 본문이 이사야서 61장 1절에서 3절 말씀이었어요. Несмотря на то, что нужно было идти на работу, несмотря на то, что я восстановился, но это восстановление было неполным, не в таком состоянии, мне пришлось размышлять над вот этими 3 стихами из 61 главы книги Исаия. 아침에 이 말씀을 묵상하고 제가 할 수 있는 유일한 운동은 이렇게 걸어가는 거였어요. 그래서 Поразмышляв над этим отрывком, и единственный вид спорта, который я мог делать в своем состоянии, это ходьба. 그래서 이렇게 걸어가면서 묵상을 했어요. 계속 기도했어요. 하나님, 제가 상황상 출근해야 되는데 제 건강 상황이 이래서 정말 두렵습니다. Я
когда шел, я молился и говорил: Бог, в моем состоянии даже идти это опасно для жизни. 하나님, 성령께서 함께 하셔서 저에게 함께 하여 주시옵소서. 제가 가난한 자니까 아름다운 소식을 저에게 주십시오. 내가 마음이 상했으니 마음을 고쳐주시고, 내가 포로된 자니까 자유를 주시옵소서. 내가 갇힌 자였으니까 놓아 주시옵소서. 아침에 묵상했던 말씀을 계속 묵상하고 걸어가고 있었어요. Я когда шел, и я продолжал размышлять над этим текстом, над этим абзацем и говорил: Бог, я нищий, поэтому помоги мне услышать эту благую весть. У меня раненое сердце, помоги мне исцелиться. И помоги мне освободиться. 2절에 여호와의 은혜의 해를 저에게 보여 주시옵소서. И говорю: Господь, помоги мне увидеть это благоприятное лето. 이렇게 그 동네 뒷산에 공원에 있는데 산이 산책길이 있어요. 그래서 머리를 숙이고 이렇게 하염없이 천천히 빨리 걸을 수도 없고 걸어가고 И так как у 있었어요. меня не было сил, я двигался очень медленно, наклонив голову и все время говорил это. Повторял вот эти стихи по отношению к себе. 조그만 약간의 오솔길이라고 생각하시면 돼요. Тропинка была 이걸 나서면 이건 나무들이 쭉 길 옆에 있었는데 나뭇잎은 하나도 없었어요. 그냥 저런 문 색깔 같은 나무들이 쭉쭉 있었는데 가지만 있었어요. Так как это была зима, вокруг по тропинке, вокруг, вернее, этой тропинки были деревья, но на них не было листьев, были только шипы. 그런 사이길을 걸어가다가 간절히 그렇게 하나님, 저는 출근해야 됩니다. 근데 제 건강 상태는 이렇습니다. 자신이 없습니다. 두렵습니다. 마음을 올려드리며 은혜의 해를 주시옵소서. 올해가 2002년이 은혜의 해가 되게 해주십시오. 간절히 기도하고 걷고 있었어요. Хотя у меня не было сил быстро двигаться, но я только постоянно молился и говорил: Господь, я прошу Тебя, излей на меня эту благодать и сделай так, чтобы этот 2002 год, он стал благоприятным годом для меня. 하염없이 터벅터벅 걷고 있을 때 갑자기 저는 깜짝 놀라서 멈춰섰어요. И вот я шел, молился, и вдруг я неожиданно остановился и удивился. 내 마음속에서 어떤 우르릉 캄캄캄캄한 그런 느낌이 있었고 그런 그 마음이 들었어요. И тут я почувствовал в своем теле какие-то странные ощущения. 그래서 깜짝 놀라서 그 소리가 난다고 생각하는 방향으로 돌아섰어요. 그랬더니 큰 나무가 있었는데 그 나무에서 어떤 소리가 들리는 것 같았어요. И я когда шел, мне даже показалось, что как будто вот эти вот изменения, они были с моим телом, но в то же время я услышал, что звук откуда-то извне. Я обернулся и увидел, что большое дерево. Мне показалось тогда, наверное, тогда отсюда звук. 겨울나무, 나뭇잎이 하나도 없는 앙상한 겨울나무, 가지만 있는 나무 속에서 어떤 소리가 들리는 것 같았고, 그러면서 제 마음에 느낌이 왔는데 이 나무가 땅속에서 물을 빨아들여서 나무 가지 끝까지 보내고 있다. 그 물이 흘러가는 것이 보이는 것 같았고 소리가 들리는 것 같았어요. И я понял, что это был за звук. Я увидел это дерево и понял, несмотря на то, что на этом дереве оно казалось безжизненным, на нем не было листьев, но я услышал звук воды, который это дерево берет из недр земли, и эта вода питает это дерево. Вот это движение воды внутри дерева я услышал, увидел, представил. 죽은 것 같은 겨울나무가 가만히 있는 것이 아니라 물을 빨아들여서 뿌리가 물을 빨아들여서 나무 가지 끝까지 보내는 그것을 느꼈을 때, 생각을 했을 때 제 마음속에는 무슨 생각이 들었냐면은 죽은 것 같은 겨울나무도 열심히 봄을 준비하고 있는데 하물며 하나님의 사람인 하나님의 아들인 나도 반드시 출근할 수 있다는 믿음이 그 순간 확 들어왔어요. И я тогда понял, смотря на это дерево, я понял, что несмотря на то, что это дерево кажется мертвым, но и в таком состоянии он своими корнями впитывает в себя воду из земли, готовясь таким образом к весне, точно так же и я, христианин, и я, сын Божий, точно так же, несмотря на свою болезнь, несмотря на свою немоготу, я могу подготовиться к работе, к тому, чтобы работать дальше. 그 느낌이 왔을 때 겨울나무도 가만히 놔두지 않으시고 반드시 봄을 준비하시는 그 하나님께서
하나님의 아들인 나도 반드시 건강 회복시켜 주셔서 출근할 수 있겠다라는 그런 믿음이 들었을 때 저는 다시 먹을 길을 다 성에 섰어요. И тут мое состояние изменилось, у меня появилась уверенность, что я смогу работать, смотря на это дерево. 그리고 이렇게 두 손을 들고 하늘로 기도했어요. 하나님 감사합니다. 제가 이렇게 몸이 약해져 있는데 다시 출근할 수 있다고 말씀해 주셔서 감사합니다. 저를 돌봐주시니 감사합니다 기도했어요. Я вернулся на свою тропинку, поднял, воздал руки кверху и стал благодарить Бога. Стал благодарить Бога, что Он дал ему силы. 그리고 그 기도를 하고 나서 기도를 한 상태에서 눈을 떴어요. И после молитвы я открыл глаза. 그때까지 몰랐는데 하늘에 짙은 회색 구름이 빽빽하게 차 있었어요. 비가 오기 직전, 눈이 오기 직전에 짙고 두꺼운 구름이 하늘을 빽빽하게 덮고 있었어요. До того момента я не замечал, но когда я открыл глаза, я увидел, что на небе были очень-очень густые облака. 그랬을 때 저는 그때까지 구름이 있다는 걸 느끼지도 못했어요. 단지 땅만 보고 나서 내가 이 상황을 어떻게 풀어야 되나. 나는 출근해야 되는데 죽을 것 같았거든요. 그래서 단지 말씀밖에 붙들 것이 없어요. 사방이 막혀져 있지만 오직 말씀을 붙드는 것만이 있었어요. До того времени я шел и смотрел только на землю. Я даже не видел, что делается на земле. И точно так же, как бы, находясь в таком серьезном, трудном положении, когда, казалось бы, проблемы со всех четырех сторон, вернее, в тот момент я мог уповать только на одно, это на Слово Божье. 그 말씀 묵상에 집중했다가 기도를 했을 때 구름을 보고 그 깜짝 놀랐어요. И когда вот я шел и размышлял над этим словом, которое Бог дал мне на тот день, я увидел облака, взглянул вверх, увидел облака, я удивился. 구름을 봤을 때 제 마음속에 이런 깨달음이 왔어요. Потому что когда я посмотрел на облака, Бог мне дал следующее уразумение. 내 위에 떠 있는 구름 위에 가려서 보이지 않지만 그 위에 해는 떠 있다. 태양은 떠 있다. Я увидел, что несмотря сейчас на то, что над моей головой сейчас находятся облака, но над этими облаками есть солнце, которое я сейчас не вижу. 구름 때문에 해가 보이지 않지만 나는 그것을 알고 있고 믿고 있어요. Но, несмотря на то, что я сейчас не вижу это солнце из-за облаков, но я верю, что оно есть, это 그래서 солнце. 또 한 믿음이 들어왔어요. И снова появилась другая вера. 전능하신 하나님께서 내가 느끼지도 못하고 알지도 못하고 만질 수도 없는 그 하나님께서 나와 동행하시면서 나를 보호하고 계시다는 믿음이 확 들어오는 거예요. И ко мне пришла уверенность, вот эта благодать я получил, что Бог всемогущий, которого я не могу потрогать, да, которого я не могу увидеть или услышать, но у меня появилась уверенность, что Он вместе со мной. 하나님께서 나와 함께하고 계시며 보호하고 계시며 길을 인도하고 계셨다는 믿음이 그 순간에 저한테 들어왔어요. У меня появилась уверенность, что этот Бог, Он вместе со мной, Он ведет меня, Он защищает меня, охраняет меня. 반신마비가 되었고 밥을 먹을 때 이쪽 입술이 마비해서 흘리는 것이 있었고 왼쪽 손으로 잡으면 흘렸어요. 떨어뜨렸어요. Так как у меня было 눈동자같이 마비됐어요. односторонний паралич, я не мог толком есть, потому что так как одна половина губ была парализована, когда я ел, у меня отсюда все вытекало. И я 그런 даже не мог 상황에서 рукой левой работать. 약속을 해서 나가려고 하면은 말도 안 되는 두려움이 몰려서 심장이 뛰어서 누워서 약을 먹고 진정했었어요. 일상생활이 안 되는 상황이었는데 저는 출근을 해야 됐어요. И на самом деле мое состояние было очень сложным, что я даже не всегда выходила на встречи с друзьями, потому что было тяжело, для сердца была нагрузка. Но мне нужно было выходить на работу. 그 연약한 상태에서 말씀을 통해서 하나님이 주시는 믿음을 받았고 그 믿음을 붙들고 저는 지금까지 살아가고 있는 것이에요. И в таком состоянии я только держась за слово, только держась за веру, то, что мне Бог показал, я живу и до сих пор. 우리의 인생 가운데서 그때 했던 묵상을 바탕으로 해서 그 뒤에 8년 뒤에 저를 큐티 강사로 세워주셨어요. И
как бы в течение 8 лет я являюсь служителем в области QT, специалистом являюсь по QT. 그리고 누군가 삶에 어려움을 당했을 때, 그리고 의지할 곳이 하나가 없었을 때, И когда кто-то встречает в своей жизни тяжелую ситуацию, когда не на кого уповать, 하나님은 사랑을 주시고 계십니다. Бог изливает свою любовь. 그거를 못 느끼고 혼자서 외로이 울고 있는 누군가 있을 때, И что есть такие люди, которые не знают об этом, что есть Божья любовь, и что они в одиночестве мучаются. 그 사람에게 하나님은 당신을 사랑하십니다. 그 사랑이 성경에 기록되어 있습니다. 그 성경을 통하여서 하나님의 사랑을 느끼십시오. 하나님의 음성을 들으십시오. 하는 이 큐티 사역을 전하고 있는 거예요. И поэтому мое служение это вот через QT говорить этим людям одиноким, что есть любовь, Божья любовь, о которой написано в Библии. И эта Божья любовь относится и к этому человеку. И мне хотелось передавать эту любовь. 그날 이후로 또다시 삶의 파도가 몰려서 어려울 때가 많이 있었습니다. После того случая, конечно, были много других волн, трудностей. 객관적으로 볼 때 저의 인생은 그렇게 성공적인 삶이 아니었습니다. Если так посмотреть, то нельзя сказать, что моя жизнь успешная. 세상적인 시각으로 보면 저는 실패한 삶이었습니다. Если смотреть глазами мирских людей, можно сказать, что я неудачник. 그러나 매일 그때마다 말씀을 붙들면서 하늘의 위로와 평안을 받으며 Но всякий раз, когда в мою жизнь приходили такие волны, несчастья или трудные ситуации, я всегда держался Слова Божьего. 오늘까지 걸어올 수가 있었던 것입니다. И я мог до сегодняшнего дня идти по жизни. 앞으로 저의 남은 삶을 걸어갈 때 또다시 어려움이 몰려올 수도 있습니다. И в будущем тоже нас будут встречать несчастья. 그러나 제가 알고 있고 믿고 있는 것은 어떤 삶의 파도가 몰려온다 할지라도 말씀 앞으로 나가서 하나님 앞으로 나아가면 하나님의 음성을 들으면 그 난관을 그 사건을 통과할 수 있다는 믿음이 저에게 생겼다는 것입니다. Но зато в моей жизни появилась вера, появилась уверенность, что несмотря на то, какие тяжелые трудности будут в моей жизни, если я буду выходить благодаря этим ситуациям перед Богом, представать перед Богом и идти за Ним, держаться Его, то я смогу выйти из этого положения. 앞으로 4주간의 시간을 통하여서 우리가 말씀을 통하여 하나님의 사랑을 느끼고 하나님의 음성을 듣는 그러한 훈련을 같이 하기를 소망하는 것입니다. И я очень хочу, чтобы в последующие недели, 4 недели, мы вместе с вами изучали Слово Божье, слышали голос Божий и следовали тому голосу. 그리고 우리는 그리스도의 편지로서 이 세상에서 허락하신 시간만큼 같이 힘을 합쳐서 살아가기를 원하는 것입니다. И мы хотим, так как мы есть все послания Христовы, чтобы мы вместе могли жить то отведенное Богом нам время. 제가 기도함으로써 오늘 오후 두 번째 정리 마치도록 А 하겠습니다. сейчас, помолившись, мы закончим. 하나님, 우리를 창조하여 주셔서 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя за то, что Ты сотворил нас. 우리 조상 아담이 죄 가운데 빠져서 죄의 영향력 가운데 있었을 때 Господь, мы, когда согрешили через Адама, 예수 그리스도께서 십자가에 죽으시고 부활하심으로 인하여 и через смерть Иисуса на кресте, и через Его воскресение, 우리에게 생명을 주심으로 인하여 감사드립니다. и мы благодарим Тебя за то, что Ты дал нам жизнь. 십자가의 구속의 은혜와 부활의 생명의 믿음을 가지고 우리 남은 시간 살아갈 수 있게 하여 주시옵소서. Господи, сделай так, чтобы всю оставшуюся жизнь мы могли веровать в благодать искупления и в чудо воскресения. 종말의 때가 언제일지 우리는 알지 못하오나 Мы не знаем, когда придет последний день. 우리가 육신을 입고 이 땅에 살아있는 동안에 바로 말씀을 통하여 하나님의 생각이 우리의 생각을 지배할 수 있도록 허락하여 주시옵소서. Господь, сделай так, чтобы Твое Слово владычествовало, управляло нами.
예수님께서 우리 안에 좌정하여 주셔서 나를 통하여서 예수님께서 하시고 싶은 모든 일들을 할 수 있도록 내가 내어드릴 수 있는 삶이 되게 하여 주시옵소서. Иисус Христос, властвуй нашими жизнями, сделай так, чтобы мы сделали только то, что угодно Тебе. 그리스도의 편지로서 이 세상에 선한 영향력을 흘려보낼 수 있는 우리들이 되게 하여 Ты 주시옵소서. сделай так, чтобы мы, будучи Твоими посланиями, Твоими живыми посланиями, могли изменяться и изменять мир. 감사드리며 예수님의 이름으로 기도드리옵나이다. С благодарностью мы молимся во имя Иисуса Христа. Аминь. 아멘.